Спина спине, а то лицо отечет. Такой посыл можно сейчас встретить от популярных блогеров в интернете. Мешки под глазами, синяки под глазами, ощущение, что вы не выспались, не отдохнули после достаточного количества времени, проведенного в постели. Нормально считается 7-8 часов для взрослого человека. Сонливость днем. Это все признаки того, что ваш сон нездоровый. Нужно проконсультироваться с сомнологом и выявить ту проблему, которая существует с верхними дыхательными путями. 99%, что это именно проблема там.